Итак, залетает к нам Hyundai H1. Машина стучит, ошибка по топливному регулятору, не едет, 2 тонны давления в рейке. Покажу вам несколько причин, которые могут быть. Покажу, как у меня все решилось. Проверяем предохранитель на 15 ампер. Он идет напрямую на один из контактов самого регулятора. И разбираем вот здесь косу, она перетирается. В данном случае это был не тот проводок. Не знаю, за что он отвечает, но, короче, мы его зазелили, нихуя не помогло. Полезли дальше и нашли еще второй проводок оборванный. Вот это уже идет на сам регулятор. И его исправили, и машинка заработала, давление начало показывать адекватно. Так что кому на заметку, кто столкнется, есть таких 2 банальные причины. Еще иногда бывает, сам регулятор выходит из строя, но то уже такое как бы.